просто нашел одну песню с перекладных таких, у якої просто есть слово напиться. И чем мне дорога эта песня, что я постоянно как бы хотел попеть какого-нибудь блатничка, шансончика. Я это писал, я это сливаю другим людям, все нормально. Вот. На этом можно и зарабатывать, надо нормально. Але это самое, что сам хотел, а с моими вот этими вот лиричностью моей не удавалось. Коли я с телебачення, с этого я их блытую, бо у меня телевизор я выкинул разом с п'янкой из хаты. Вот. Потому что речи одного порядку, такая же самая херня, и то, непотребное господарство. Вот. Позвонили с ней, когда телебачення, сказали, вы перекладаете песни, мы хотели бы с вами посотрудничать. Я думаю, ну так сразу попроще, что это серьезная контора, какую-нибудь СММУЧу, там, кто-нибудь бахнул. Она говорит, Мурку. Все охерели, думаю, переклал Мурку, спробовал петь на концерте, не удалось. Я думаю, я по п'яный мусить Мурку не успел. А тут сварозы постоянно, або что. Ну, после еще, после нескольких спробов перекласти некие такие и пописать самому, оказалось, что ну, и тут я, Константин Беляев, вы ведаете, такий человек был, недавно одышел, и он был аристократ таки от блатняка. Ой, як я. Виходив, ну не совсем, виходив такий строю, костюмчик, все-таки, ну, академік на відос, тільки після надівалася така кепочка, і він так аристократично рукою так рапів, я об'являв свою пісню, говнорос. І пілася така пісня, за яку не соромно, просто душевно, клас, класні такі штуки. Просто він себе не піарив крепко, і його багато такої от лірики. Ну, я скажу, що я коли взявся його не щось переробити по-своєму, ну, я смещав некі акценти, але не про те. Одна пісня, до якої я задумався, де є хоч ніколи згадок про п'янку. Хоча пісня, вона презентувалася в цьому році, 8 соковика, жанчини були вдячні. За що? Вот кому дав жанчини вдячні. Нешта папероска згасла, хоч тягну я її не слабо, може, вспоминають люди, а може, проклинають баби. А може, гэта ты самотна, под окном проходзіш злосная, і огонь гарыць не хоча, патухає папероска. Дым кольцами разлятает сечих пыль, нам такой широкой улицы не хапило на двоих. Дым кольцами разлятает сечих пыль, нам такой хорошей широкой улицы не хапило на двоих. Там-там-там-па-ба-бу-бам, я твої не чую кроки, я твої не бачу очі, а лиш ти повсюль навокал, до мене йдеш, не збочиш. Що ж тобі знов не спиться, що тебе по світі гонить? Може мені у хлам напиться, тебе не помнить. Дым кольцами разлетает сочих пыль, нам такой широкой улицы не хапило на двоих. Пам-пам-пам-па-ба-бам, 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 пам-пам-пам-пам. Каменем на сердце память и петлей на шее думки, ты колись была чаканой и жаданой, и разумной, ды чагосьці не хапіла, и кудысьці черці вабять. Ну чаму ж вы все такие дорогие наши бабы? Дым кольцами разлятается чихпы, такой широкой улицы не хапіла на двоих.